Новогодний привет, дорогие зрители! Так, что-то не так. Я решил вам объявить, что с этого нового года на моем канале будут выходить такие покадровые анимации, которые будут выходить один раз в 2 месяца. И это еще с минусом того, что фиг его знает, будет у меня на это время или нет. Ладно, конечно, шучу. Боже, какая шутка! И теперь я буду почаще... отвечать на ваши комментарии. Можно сказать, новые перемены для канала. И еще я хотел сказать вам про 2021 год. Не про это. Я хотел сказать, что на этом канале будут выходить нечто больше, чем муд и РТП. И надеюсь, это видео посмотрят много людей. Также загляните на Discord Стоп. Там ничего не происходит. Но все равно заходи по ссылке в описании в Discord. Может быть, там что-нибудь произойдет. Надежда есть. Ну а я прощаюсь с вами. Пока. Ты умеешь рисовать? Нет. Ты умеешь хорошо монтировать? Нет. Тогда зачем ты сделал это видео? Нет.